Если у женщины храпящий муж, то у нее может слух снизиться на то ухо, которое ближе к храпящему партнеру. Потому что храп, он очень громкий на самом деле, и чтобы такого не было, надо либо мужа лечить, отправить его на операцию, например, для исправления храпа, либо раздельная спальня. Кому-то, может быть, с таким храпом нормально, кому-то нет, и это вопрос, как вы договорились друг с другом. Знаю, что некоторым женщинам, например, нравится храп мужчины, как будто они спят с каким-то тигром, они говорят, рядом. И наоборот, когда мужа рядом нет храпящего, им как-то тревожно становится. Ну, тигра ушел. Привыкают.